Меня очень сильно волнует чистота, порядок на объекте. Чтобы Аркадию скажи, чтобы здесь было все чисто. Ребят, задача быстренько, чтобы здесь порядок был. Все, чтобы все здесь чисто, аккуратно было. Сразу же складывайте, правильно складывайте мешки, не прислоняем к стенке, аккуратненько все должно здесь находиться. Никаких лишних вещей. Через 2 дня сюда выходит Рамиль, это работник Разиля. Потолкам начинает пробивать профиль уже. Все, поэтому Разиль тоже мне сегодня сказал, что желательно все вывести мусор, чтобы они уже могли двигаться по всей квартире.